Добрый день, уважаемые подписчики! Сегодня у меня Land Rover Sport 2013 года выпуска. Двигатель 3 литра турбодизель, автомат полный привод. Пробег на автомобиле 43 тысячи километров. Заменю на нем дворники лобового стекла. Заказали оригинальные. Берем и ставим. Дело техники, но кому-то это бывает, помогает. Здесь обычный R-зажим. Поднимаем вот этот фиксатор. Вот так. Поднимаем дворник и стягиваем его назад. Все. Снимается легко. Поводок всегда опускаем, чтобы не ударить по стеклу. Пассажирский дворник у нас идет под номером LR033029. Также поднимаем вот этот фиксатор, поднимаем поводок и заводим дворник. Защелкиваем и зафиксируем фиксатором. Все. Точно так же водительский. Здесь рычаг не поднимаем, потому что рычаг будет цеплять за капот. Делаем на удаленном расстоянии. Дворник водительский идет под номером LR076-850. Также фиксатор открываем. Опускаем дворник. Все. Замену дворников я закончил. На этом все. Всего вам доброго.